вы знаете, дорогие мои друзья, не стареете. А это, для этого есть лекарство. Не забывайте свое детство, свою юность, молодость. И продлятся ваши дни. И душа будет молодой. Вот я даже себя не знаю, сколько мне лет. Вот в душе моей я юн, я здоров, я мыслящий. Поэтому зло, предательство и равнодушие, и самое главное, лень. Эти четыре качества очень убивают человека. Улыбнитесь. Лишний раз улыбнитесь. Улыбнитесь не только женщине, которая улыбка молодит, сбрасывает десятки лет, но и мужчины, не стыдитесь. Улыбнитесь ребенку, мне, другу, мне, пожилому человеку. И, конечно же, женщине подарите свою мужскую шикарную улыбку. Всего вам доброго. Храни вас Господь.